Добрый день, я Мирошкина Светлана, и с нами передача «Мастерская образа». Сегодня мы находимся в удивительно красивом месте «Сервис красоты» Ланы Камилиной. Героиней нашей передачи является наш продюсер Анастасия Визовая, один из самых молодых продюсеров за всю историю телевидения. Имеет более 7 проектов собственного производства. Сейчас мы пройдем к Анастасии и узнаем причины ее обращения. Привет, Анастасия. Привет. Рада тебя видеть. Обычно мы с тобой встречаемся за кадром, когда работаем. Сейчас на одной съемочной площадке. Вообще-то я знаю, что ты эксперт красоты и всегда умеешь за собой следить, и всегда прекрасно выглядишь. Да, спасибо. Рада тебя тоже видеть сегодня, что мы с тобой можем так пообщаться перед камерами. Здорово. Что послужило приходом в эту передачу? Какие события, что заставило тебя? Причин несколько на самом деле. Мне просто нравится лето, мне нравится месяц август, и у меня скоро день рождения, буквально через несколько дней. И я бы хотела увидеть что-то новенькое для себя в плане преображений, довериться мастерам салона Ланы Камилиной и попробовать для себя изменить немножко стиль и имидж. Вот. Отдаюсь в руки и знаю, что сегодня будет что-то грандиозное. Но мы тоже в предвкушении, нам тоже очень интересно. Сейчас пройдем к специалистам. Да, давай. Анастасия, это стилисты Ланы Камилиной, Марина и Мадлен. Они будут заниматься твоей прической. Пожалуйста, Анастасия, приглашаем вас. Сегодня мы сделаем для вас красивый цвет. Добавим несколько коралловых прядей, сделаем чуть ярче блонд, сохраним глубину корней. И ваш блонд будет более рельефный, более роскошный, будет еще больше блеска, сияния и красоты ваших волос. Далее Мадлена совершит ваш образ и сделает для вас красивый блонд. Супер! Это маска с яблочной кислотой.
очень хорошо снимает шероховатость и сухие ороговевшие частички кожи. Буквально 3 минутки держим. Скраб с морскими водорослями. Для девушек с загорелой кожей я бы не рекомендовала этот скраб, потому что он на полтона может подснять загар. Обычно его любят представительницы белой кожи. То есть он отбеливает? Чуть-чуть, буквально на полтона. Прохладненько. У нас У нас там. У нас здесь нормально. Анастасия, мы практически завершили ваш образ. У нас остался макияж. Мы сделали такую
классную укладку, подчеркнули ваши цветные пряди, сделали такой игривый, красивый объем. Как вам? Мне нравится, мы добавили что-то новенькое. Я думаю, что Что-то это задает мне настроение. Что свежее, такое морское. Ну и я немножко добавила огня в этот образ. Завершили данный образ красивым покрытием. Джераль, цвет, джейд. Огонь. Спасибо вам. Анастасия, я вижу, что первый этап завершен. Да, тоже восхищаюсь, очень красиво. Понимаю, что это в тренде. Вот, теперь буду представлять следующий этап. Это визаж. И будет выполнять его Марьям, визажист Ланы Камилиной. Анастасия, ну что ж, я сегодня для вас сделаю красивый вечерний макияж. Подчеркну вам ваши естественные черты лица, сделаю идеальный тон и имеете выразительные глаза. Приступайте. Мы ждем с нетерпением. Да. Анастасия, ну что, поздравляю вас с новым образом. Мы чуть-чуть освежили цвет, добавили немножко пряди цвета фламинго или розового заката. У вас прекрасный, шикарный макияж, у вас идеальный маникюр, шикарнейшее покрытие. И ваш наряд – это дизайнер, талантливейшая девушка Анна Хэнк. Образ получился фантастический. Анастасия, то, что я вижу, приводит в восторг. Мне очень хочется узнать ощущения. Какие твои ощущения? Ощущение настроения. Появилось такое сказочное хотела сказать новогоднее, но на самом деле день рождения для меня это как Новый год, который я буду проживать и буду вас всех вспоминать, что вы мне сегодня подарили радость, такую преображение моего образа. Очень здорово, мне все понравилось, качественно, быстро и с любовью. Вот, и я ощущаю именно такое, что именно в вашем салоне очень все супер мастера и чувствуется рука мастера самой Ланы Камилиной. В общем, я довольна всем. Мне все нравится. Мне нравится цвет. Он не особо отличается от того, как у меня был, но он добавился как лоск. Да. Тот лоск, который я хотела. Вот. Блеск лоска, блеск на губах, макияже, супер-мега крутой маникюр. Мне буквально вот спасли, я так бы сказала, мои ногти, скажу откровенно. Вот, что еще? Платье, конечно, без комментариев. Я звезда, я сияю, я себя чувствую супер, на высоте. Суперстар. Мой любимый вариант, да. Вот. Это действительно шикарно, это очень красиво, это очень стильно. В бренде, да, потому что то, что все настолько совместимо и приводит в восхищение. Анастасия, скажите пожелания нашим зрителям. Я хочу пожелать нашим телезрительницам, чтобы они смело писали нам в редакцию, обращались и обязательно приходили в те салоны красоты, в этот салон красоты, где мы проводим съемки. Девчонки, это просто супер. Также приглашаю мужчин, потому что мужчины тоже будьте красивы, будьте в тренде, 21 век. Вот, спасибо, всем пока, до новых встреч. До свидания.